Good morning, 47. The board has sanctioned Eric Soder's for termination. After Colorado, we did some digging into Soder's private affairs and discovered that he has been fast-tracked for critical heart surgery at the hyper-exclusive Gama Private Hospital in Hokkaido, Japan. Such a display of power has Providence written all over it. Soder's, who suffers from a rare condition known as situs inversus, where his internal organs are reversed, desperately needs a right-sided heart transplant and has clearly betrayed the ICA to get it. He was admitted last night and is currently being prepped for a 3-day surgery. We have booked you into Gama under the usual guise of Tobias Reaper, corporate shark, here for a standard medical checkup. As such, you will need to play it by ear and procure whatever tools you need to complete the mission. You also need to eliminate Yuki Yamazaki, a Tokyo lawyer who works for Providence. Sodas has already given Yamazaki access to our client records and has agreed to provide a full list of active ICA operatives post-operation. This transaction cannot be allowed to happen. Sodas must pay for his treachery, and his insidious employers must be taught a lesson. ICA's sovereignty is at stake. Powerful as Providence may be, we need to draw a line in the sand. I will leave you to prepare. Welcome to Hokkaido, 47. The Gama Private Hospital provides cutting-edge medical treatment for the global elite, outside the law, if required. The facility is partially run by an artificial intelligence system known as Kai. The AI oversees patient admission to various areas in the hospital, and even participates in some medical procedures. You will find Eric Soder's in the operating theater, undergoing a pre-surgery regenerative stem cell treatment, a highly controversial procedure, yet to be approved by Japanese authorities. Yuki Yamazaki has already arrived. You'll find her in her suite or roaming the restaurant and spa areas of the hospital. Soder's is scheduled to be put under soon. Let us make sure he stays that way. Good luck, 47. Что же, ребят, всем привет, с вами снова я, Артём. Продолжаем проходить Хитмана, и у нас 6-я миссия под названием «Транспозиция органов». В общем-то, сразу тут нам нужно действовать довольно быстро. Нужно нам добежать до номера Джейсона Портмана и, соответственно, заблокировать дверь в его номер, потому что его номер, в принципе, нам пригодится для убийства Эрика Содерса. В общем-то, сейчас мы просто тут на пороге кладем кочергу, вот как-то, не знаю, вот так мы ее положим. Сейчас бежим в номер уже наш, там нам нужно взять ножницы, и сейчас ими мы заблокируем дверь в комнату охраны. Стирать записи здесь мы будем с вами, потому что в морге там много, в общем-то, камер наблюдения, некоторые даже, по сути, просто очень палевные, то есть, по сути, пройти, кроме как, не знаю, там, не записавшись на камеру, никак нельзя.
И проще всего будет это сделать, на самом деле, именно вот здесь вот. В общем-то, для этого мы сейчас включаем тревогу. И сейчас, соответственно, будем блокировать дверь в комнату охраны, соответственно, ножницами. Сейчас подождем, пока у нас отсюда кто-то выйдет. И вот куда-нибудь вот сюда вот мы их положим. Сейчас мы пойдем за монтировкой и с ее помощью будем добывать яд для убийства Эрика Содерса. Для того, чтобы достать монтировку, нам еще нужен, да, молоточек. Молоточек, в общем-то, можно здесь, скажем так, подрезать. Спускаемся тут вниз по трубе, залезаем в окно и сейчас заблокируем вот эту вот дверь, соответственно, этим самым с вами молотком. Сейчас мы его как-нибудь, не знаю, вот так вот положим. И, собственно говоря, сейчас себе достанем уже монтировку. На самом деле, по поводу как бы наших следующих планов на Хитмана, это я что хочу сделать? Это я хочу пройти все бонусные миссии. То есть это, грубо говоря, все миссии, которые не нулевой пациент и которые, соответственно, у нас не сюжетные. То есть это, соответственно, эти миссии в Париже, которые там праздничный загребал, она, по-моему, называется, да? Дальше Идол в этой, в Сапиенде. Также в этом, в Сапиенде есть этот самый обвал. То есть это, собственно говоря, да, тоже бонусная миссия. Дальше «Дом на песке» и этот самый «Праздник снега» в Хоккайдо, она, по-моему, называется, да, которая, соответственно, у нас в Хоккайдо проходит, как ни странно, да. Вот, эти все миссии мы с вами тоже таким же образом пройдем. Единственное, что там нет сложности, как бы, да, как таковой, но я думаю, это не особая проблема. То есть там мы просто не будем писать, что мы прошли ее на мастере и все. Вот такие дела. Сейчас, в общем-то, уже с ломиком мы отправляемся в номер Джейсона Портмана, и там мы сейчас будем ломать его шкафчик, который находится в ванной, и из него мы как раз-таки заберем с вами, соответственно, этот самый яд, который нам нужен для Эрика Содерса. Еще плюс, да, но тут нам нужно взять этот самый открывашку, как бы, дверей некоторых. Такая у нас есть, соответственно, да, в комнате охраны одна. Соответственно, она нам тоже пригодится для Содерса. Вот тут у нас есть шкафчик, сейчас мы его взламываем. Берем тут бутыль. И сейчас просто по приколу я решил забежать в свой номер. Там тоже, в общем-то, выломать шкафчик. И взять эти самые монетки, крысиный яд. Это, конечно, нам абсолютно не пригодится никак. Но почему бы нет? Берем крысиный яд, берем монетки. Использовать мы это не будем, но почему бы нет, все равно нам нужно сейчас убить время, потому что там наверху, рядом с пожарной тревогой, стоит этот самый Джейсон Портман. А нам ее нужно нажать, чтобы, соответственно, попасть в комнату охраны. И чтобы, соответственно, нас никто не запалил. Это вот Джейсона Портмана тут тоже не должно быть. Shut up, the gym. Not time for that. My good friends here have a plan for that as well. Full body graft, muscle implants. Why wait for months or years when surgeons and endless amounts of money that I have can make it happen in weeks? Screw the natural way. That's the old... Shut up, I bet you would. Maybe I'll call you when I get back to LA. Okay, we'll see. Bye, Stacy. Вот сейчас у нас отходит, нажимаем на тревогу и бежим в комнате охраны. Сейчас они у нас тут выйдут. У нас тут, да, открыта, как видите, дверь. Так что это просто замечательно. Можем спокойно посмотреть, сколько их там осталось у нас. И сейчас нужно просто подгадать момент, пока у нас тут не будет охранников, которые смотрят в сторону двери. Выключаем камеры и, соответственно, ломаем вот этот вот шкафчик. Тут у нас как раз-таки находится этот самый ключ. Я не помню, если честно, как он называется. Я помню просто, что он тут есть, что он тут нужен. И сейчас пойдем валить Содерса, соответственно. Для этого мы сейчас, опять же, в общем-то, через зимний садик
спускаемся вниз по трубе, по вот этой. И пролезаем в окошко, в это самое. Тут тоже, да, не забудьте сейчас положить у двери, не знаю, молоток или там ножницы, те же самые. Хотя, по идее, их можно было даже и не брать отсюда. И сейчас идем в морг с вами. Оттуда мы, соответственно, попадем к операционной, где у нас как раз-таки лежит этот Эрик Содерс. Сейчас подождем, пока у нас отойдет охранник, и будем проникать в комнату со стволовыми клетками. Их мы, соответственно, отравим, и их мы, скажем так, подложим для операции Эрик Содерса. В общем-то, в Хитмане 16-го года мы его убивали, уничтожая его сердце. Вот, а здесь мы еще более, скажем так, изощренно с ним расправимся. Сейчас ждем, да, пока у нас отойдет охранник. В общем-то, да, тоже сюда вот, в общем-то, забегите. И заходим мы вот сюда вот. Тут мы сейчас используем этот самый наш ключ. Сейчас, так, сейчас тут нужно только подождать, чтобы меня никто не видел. Открываем дверь. И здесь у нас как раз-таки вот находятся эти самые стволовые клетки. Сейчас мы их травим. И, соответственно, их мы забираем. Сейчас мы подождем еще один кружок этого охранника, пока он у нас придет сюда. Отсюда, кстати, да, вот отлично видно тех этих хирургов, как видите, которые там что-то там над телом колдуют. Вот сейчас этот у нас, да, отойдет. Вообще, вообще, вообще хороший момент очень. Прям замечательный. Прям я сейчас тут сейчас так пройду вообще, что... Садимся и аккуратненько, соответственно, нам нужны сейчас уже двери противоположные. То есть, соответственно, вот эти вот. Аккуратненько тут пролезаем. Здесь вот у нас, да, кстати, висит прям камера сразу. То есть, в общем-то, хорошо, да, что мы уже удалили все записи. И сейчас нужно посмотреть. Я тут подождал, в общем-то, эту медсестру, которая тут у нас порой сюда заходит. Вот, ну и мы сейчас меняем стволовые клетки. И, в общем-то, вот такие вот дела, как вы видите. То есть на этом у нас минус наша первая цель. Осталось у нас Юки Ямазаки. Особо с ней ничего сложного, опять же, не будет. Убьем мы ее, да, так же, как и, по сути, в 16-м году. Хитмен 16-го года, имею в виду. В общем-то, соответственно, заперев ее в сауне. Даже помню, что тут сауна, да, у них не баня все-таки. Забираем молоток. Ну, в принципе, можно было его так-то и не забирать. Потому что у нас есть ножницы, у нас есть лом. Так что даже, по сути, ту же самую дверь в комнату регулировки температуры, так сказать, в сауне, в принципе, спокойно можем подпереть чем-нибудь, пока там туда заходит охранник. Миссия довольно легкая. Миссия довольно легкая все-таки, да. Особенно после клуба 27 и борцов за свободу, это прям вообще очень простая миссия. Вот, забегаем в сауну. И сейчас мы подождем охранника, пока он у нас тут откроет вот эту вот дверку. Нам как раз-таки туда-то и надо. Берем, в общем, сразу до ножницы. Юки у нас пока что в своем номере. Сейчас она у нас сюда скоро придет. Вот охранник у нас сейчас откроет эти двери нам любезно. Блокируем их ножницами.
И, соответственно, он нас отходит. И, в общем-то, мы сюда заходим. Повышаем в сауне температуру. И сейчас просто нужно будет ждать Юки Ямазаки, пока она сюда придет. Она уж, по-моему, сюда направляется у нас как раз. По-моему, она у нас как раз таки уже сюда направляется. Сейчас нас тут еще пару раз пройдет охранник. И скоро она сюда уже придет. Вот, следующее видео по Хитману у нас будет это прохождение, соответственно, да, всех бонусных миссий. Пройдем мы их, наверное, все вообще за один раз, так сказать, то есть в одном видео, потому что их всего там, насколько я так понимаю, то 5. И 5 как-то довольно, скажем так, не делится, короче, на 2. Как бы делать, не знаю, там 5 миссий для... В смысле, 5 видео для каждой отдельной миссии, как мне кажется, довольно странно. Потому что некоторые из них, например, Идол тот же, они там просто очень короткие. Хотя, по идее, можно их, конечно, да, там как-то это совместить, скажем так, чтобы это было несколько видео. Но я, наверное, все-таки так делать не буду. Вот, сейчас ждем, да, пока он у нас зайдет. Ждем, пока у нас выйдет охранник. Вообще очень хорошая ситуация. И, соответственно, закрываем ей дверь. И что ж, на этом всем спасибо. С вами был я, Артем. Тут у нас, в общем-то, недалеко выход. Покинем эту миссию на снегоходе. Всем на этом спасибо. Как я уже сказал, с вами был я, Артем. Подписывайтесь, ставьте большой палец вверх, вступайте в группу ВКонтакте, рассказывайте о канале друзьям, добавляйте видео избранное. Все это, как вы знаете, очень сильно помогает каналу развиваться. Так что, ребят, всем за все это, как всегда, большое-большое-большое спасибо. И всем, ребят, на этом до свидания. Всем на этом пока. That's not what my ticket says. We received your message. Loud and clear, I might add. Honestly, you could have just sacked the poor guy. I didn't catch your name. No, you didn't. There'll be no retaliation. Not for Soders, nor any other recent fiascos. Someone's been meddling in our affairs. Killing our operatives. And making the ICE look like fools. I think you got close to that someone. Closer than we've ever been. That's why we're hiring you to take him down. I don't think so. Don't rattle our cages, Miss Burnwood. You really have no idea. You spy on us, bribe our people, and you have the gall to demand our help. No. You can't be trusted. Even so, we've been around for a long, long time. I think we could help each other.
Some 20 years ago, your agency took in a young man with no past and extraordinary skills. In his own special way, he cares about you, and vice versa. And ever since that time, you've never stopped wondering where he came from and who made him what he is. There was a doctor. Some depraved experiment. But he's gone now. Ah. Well, if you believe the questions died with him, we have nothing further to discuss. If not, as I said, I think we could help each other. Partners, then. Cheer up, Miss Burnwood. We are the lesser evil. This terrorist. He wants nothing but chaos. He's only a terrorist if you win. Miss Burnwood, we won a long time ago. This is maintenance.